Здравствуйте. Вот, теперь слышно, да? Ну, давайте начнем. Меня зовут Марк Прокопьевич Антонов. Я преподаватель по направлению программирования на Python в IT-куб Юрба. Ну, давайте начнем. Вот. В первую очередь нам понадобится сама среда разработки. Для этого заходим на Python, python.org, на сайт python.org. Это вот официальный сайт. Наводим курсор на вкладку Downloads и кликаем на кнопку Download for Windows. Ну, здесь обычно показана самая свежая версия. На данный момент это 3.9.5. Скачивается. Ну, там на самом деле мало мегабайт, поэтому быстро скачивается. Открываем загруженный файл. Здесь будьте внимательны. У меня вот установлено, поэтому по-другому показывает. У вас должно здесь появиться галочка Add to Patch. Вот это нужно обязательно проставить и кликнуть Install Now. Это нужно для того, чтобы в будущем все нужные библиотеки вы могли устанавливать через командную строку. Вот. Ну, после установки у вас должно появиться сама среда разработки. Здесь в меню «Пуск» у вас должна появиться папка Python 3.9. Здесь открывайте именно idle. Вот. Нужно открыть idle, создать новый файл. Вот. Кликаем «Новый файл». И заранее лучше вот, сохраниться. Для этого нажимаете файл Save As. В рабочем столе я специально создал папку для этого мастер-класса. Ну, в этой же папке я буду работать. Здесь сохраню, напишу название файла. Вот. Просто можно просто, да, вводим любое имя файла и нажимаем «Сохранить». Вот. Идем дальше. Нам для машинного зрения, да, понадобится библиотека OpenCV. Для этого вы можете здесь погуглить точное название. Вводите OpenCV Pipe. Вот. И открывайте сайт pipe.org. Здесь написана вот такая строка pip install OpenCV Python. Вам нужно вот это скопировать
Ну, можно это сделать одним нажатием мыши. Вот. Нажимая вот эту кнопку, да. Дальше нужно открыть командную строку. Командная строка открывается с помощью сочетания горячих клавиш, да, окно и английской R. Вот. Открываем и пишем cmd и кликаем ОК. Ну, также можно просто зайти в пуск и в папке служебные находится вот командная строка. Ну, так тоже можно. Вот. Дальше. Ну, если вы сюда кликнули, да, содержимое вот этой строки уже скопировалось в буфер обмена. Вам остается только ставить вот, в командную стройку и нажать Enter. У вас должна появиться загрузка. У меня вот уже установлена, поэтому у меня по-другому вышло, да? Дальше. Приступаем к самому вот кодингу, да? Для этого. Есть. Кто-то что-то спросил, да? Или как? Ну, давайте продолжим. Вот. Дальше нам нужно открыть, не открыть, а вот импортировать нужную нам библиотеку. Для этого пишем импорт. И здесь будьте внимательны, то, что мы только что скачали, да, библиотека называется не OpenCV, ну, точнее, вот, вызывается не через OpenCV, да, а просто через CV2. Вот, вводим CV2. Дальше нам понадобится обученная модель для вот, обнаружения лиц. Вот эта модель была обучена через каскады Хара. Ну, простыми словами, признаками Хара называют вот такие вот квадратики, да, с различным расположением темного участка. Вот как вы можете видеть. Вот, например, первая группа – это граничные признаки, центральные признаки и линейные признаки. Вот. И с помощью вот, математических функций, да, ну, на самом деле это очень достаточно сложно. Вот такие вот квадратики, признаки Хара, ну, добавляется в определенное вот изображение, да. Вот как вы можете видеть, и с помощью вот этого наложения он вычисляет, если есть лицо, ну, обнаружено ли лицо в видеопотоке, в видео или в изображении. Ну, мы сегодня будем просто их использовать. Да. Для этого вводим поисковик HAR Cascade и открываем сайт GitHub. Вот. Нажимаете на GitHub. Вот. Ну, удобнее будет вам все это скачать одним файлом. Нажимаем Download Zip. Ну, это наподобие примитивной нейронной сети. Вот этот файл нам нужно скопировать в нашу рабочую папку. Здесь вставляем и делаем извлечение. Вот. Здесь нам нужно выбрать определенную модель. Ну и здесь несколько. Вот, например, вы можете видеть здесь обученная модель для обнаружения вот глаз, да,
например, даже вот, ну, кошачьи мордочки, да, frontal cat face. Есть также вот ну, тело человека, да, полностью вот, обнаруживает. Вот. Здесь, по-моему, левый глаз. Ну, мы будем использовать frontal face default. То есть, ну, если человек смотрит прямо в объектив, то наша программа должна обнаружить вот, лицо, да. Для этого копируем вот этот файл и вставляем в папку с исходником. Вот. Ставили. Дальше. Ну и начинаем вот писать код. На самом деле здесь мало кода, мало строк. Пишем face каскада, то есть создаем переменную. Далее пишем cv2 с большой с верхнего регистра каскады classifier. В скобках мы должны, в скобках и в кавычках, между кавычками мы должны указать вот, название нашей модели. Можем просто по-быстрому вот это вот скопировать. Здесь нужно вместе с расширением не только название файла, а и расширение нужно. Вот. Копируем и здесь вставляем. Дальше нам понадобятся ну, входные данные, да? Например, мы будем получать изображение напрямую из веб-камеры. Для этого пишем cv2 video capture, захват вот, видео, да? И здесь указываем 0. Ну, если у вас несколько веб-камер, то можете здесь выбрать определенную веб-камеру. Далее идет бесконечный цикл while true. Пишем while true. Здесь I, запятая, img cap read, то есть читаем данные ну, то есть присваиваем полученные данные к переменной к этим двум переменным. Пишем capRead. Дальше, чтобы, если вы заметили, да, чтобы наш вот каскад работал, изображение должно быть черно-белым. Ну, он находит черно-белые, ну, темные и белые участки. И с помощью них вот вставляет вот такие квадратики, да, признаки хара. Вот. То есть нам нужно цветное изображение сконвертировать в черно-белое, в оттенки серого. Для этого присваиваем переменной gray, сконвертированное изображение из видеопотока. Пишем img cv2 color to bgr, ой, извиняюсь, bgr color, здесь нижняя черточка, bgr to gray пишем. Дальше faces, face cascade detect multiscale. Здесь важно соблюдать вот, регистры, да? Некоторые вот слова пишутся с большого регистра. Multiscale, gray,
Ну и дальше, то есть мы обнаружили лицо, далее нам нужно нарисовать квадрат вокруг лица. Делается это с помощью цикла for. Здесь пишется координаты x, y. In для каждого обнаруженного лица. Рисуем квадрат rectangle. И здесь мы должны сделать некоторый отступ с помощью вот такой формулы. Пишем x плюс w и y плюс h. Вот. Далее указывается цвет нашего прямоугольника в формате BGR, да? То есть сначала не RGB, да, а наоборот. Например, сначала пишется синий цвет, далее зеленый и красный. Ну, здесь мы указали, что квадрат будет синего цвета. Мы можем сделать его зеленым. Ну, меняем вот порог. Просто. И в конце пишем 2. Далее нам нужно вывести на экран вот, полученные обработанные изображения. Для этого пишем imshow. И в качестве аргумента указываем наше изображение вот, img. И чтобы закрыть вот это окно для удобства, да, мы создаем вот кнопку, да, строки, чтобы закрыть с помощью клавиши Escape наше окно. Пишем CV2, white key. Пишем 30 и 0xff. Вот. Если нажата клавиша Escape, то закрываем вот этот цикл с помощью break. И отключаем вот нашу веб-камеру. Релиз. Давайте проверим на ошибки и запустим программу. Вот. Ну, здесь у нас оказывается ошибка. Video capture, да? А здесь с маленькой с нижнего регистра написано, поэтому выбил ошибку. Еще раз проверяем. Вот. Faces. Мы должны были написать faces. Вот, для каждого лица буква S пропущена. Проверяем еще раз. Вот. Как мы видим, наша программа работает. Здесь обнаруживает мое лицо, да, независимо от расположения в объективе. Ну, то есть, когда я приближаюсь, квадратик становится больше, да, а когда отдаляюсь, то делается меньше.
Здесь мы указали цвет квадрата зеленым. Видим зеленый квадрат. Ну, мы можем поменять цвет на практически любой цвет, да? Вот. Ну, практическое применение давайте вот покажу. Сейчас быстренько найду программу. Можно создать программу, да, для обнаружения, ну, для определения, в маске сидит человек, либо вот без. Делается это вот с помощью каскада, который мы только что использовали, и модели для обнаружения вот рта, вот, куб рта, да. Ну, если обнаружено лицо и рот, то значит я сижу без маски. А если обнаружено только лицо, без рта, да, то это означает, что я сижу в маске. Вот, вот маск, как мы видим. Теперь давайте. Ну, давайте просто чем-нибудь. Листочком, да? Сейчас. Минуточку. Давайте я запущу. Да, вот под рукой маска оказалась. То есть я закрываю пол-лица, да? И программа обнаруживает, что я сижу в маске. Когда я вот это убираю, здесь написано, что я без маски. Здесь в маске, здесь без. Так можно на практике вот это обнаружение лиц. Если у кого-нибудь остались вопросы, пожалуйста, задавайте. Нет вопросов, да? Хорошо. Ну, надеюсь, вам было интересно. Вот. На этом все. Всем спасибо за внимание. До свидания.